10 лет назад я иногда вел живой журнал, где я написал тогда свои мысли о том, что режим в России – это реванширующие коммунисты, готовящие страну к броску на гидру мирового капитала. Статья так и называлась «Последний удар советской цивилизации» и получила комментарии в духе «как Ванга сказал». Пора ее дополнить и актуализировать, раз тренд увидел верно. Феномен ватничества и легализованной ненависти к Западу, разделяемый большинством, должен же иметь какую-то цель, план и желаемый результат. Из середины нулевых градус накала новостей повышался, нагнетая пролетарскую ярость к мировому центру зла. Дескать, Запад нам грозит культурно. Рогозин и Лавров в ответ включают гопников. Самолеты с ядерными зарядами пролетают над Британией и Польшей, а НАТО угрожает расширить группировку на востоке. Мудрый Пу проводит военные учения, танки играют в биатлон на генеральши в эскорт. Военные получают огромные зарплаты, квартиры, все прочие карьерные перспективы для молодежи свернуты и маргинализированы. И как итог, пробы пера в Грузии и в Крыму, а затем украинская авантюра. Мы ведь видим планомерное восстановление советских порядков, начиная с 2000 года. Постепенно удушили СМИ, возводя вместо них бастионы из карманных каналов, вещающих затем по методичкам политотдела в 70-х. Страну захлестнула полицейщина и диктатура силовиков, как в сталинские годы. Малый бизнес душат и терзают, вместо которого возникают колоссы госструктур, как монолитные памятники человеческой глупости и антиотбору. Налоговая система стала репрессивной к собственникам, к малому бизнесу и имеет полномочия продразверстки. Службы судебных приставов и полиции получают право не соблюдать любые права человека и неприкосновенности его имущества. В обществе воскресает работа с молодежью, патриотические воззвания. Кино заполняют ностальгические фильмы об СССР, и книжные полки ломятся от изданий в духе «Оболганная победа», «Почему Запад ненавидит Россию», «10 сталинских ударов». А в тупичке Гоблина в молодежных движениях старательно выращиваются юные сталинисты, натасканные ненавидеть либералов, любить Россию и по методичке ненавидеть Запад. Труп СССР после таких манипуляций стал воскресать. Его зыбкий призрак поселился в обществе из умеренно-либерального 90-х, в общем разделяющего демократические ценности. Оно превратилось в дикую орду ватников, агрессивных, невежественных и упивающихся даже мнимыми победами. Свернута социальная активность, общественные лифты отключены, атмосфера ксенофобии, хамства и агрессии разлита в воздухе. В духе Ивана Грозного страна получила атмосферу смеси из монастыря, кладбища и борделя. Это общество готово к последнему прыжку на врага. Оно живет одним днем, на едва хватающей на пропитание зарплаты, в домах, которые скоро рухнут, и не планирует свою жизнь дальше, чем следующий платеж по кредиту. Это и не нужно обществу военному лагерю, подобно монгольской орде, где мужчины были воинами, а кормить их должны были завоеванные. Как не нужна ему и хоть какая-то политика и сменяемость. Появилась жесткая, средневековая иерархия, когда забронзовевшие лидеры, окруженные сонмом таких же родовитых наследственных дворян, ведут в бой массу черни, у которых нет имущества, нет прав и интересов, кроме тех, что им позволяет иметь власть. Социальный статус, интеллект, коллегиальность – ныне пустые вещи, только единоличное управление и тотальный контроль. Некрофилические культы окружают нас повсюду. Прославление мертвых героев войны, ностальгия по ушедшим звездам эстрады, фильмы по ТВ «Ровесники пенсионеров», эстетика новостей – все ввергает в прошлое, в пучину давно ушедшего, но кем-то настойчиво не отпускаемой из своей КГБшной юности послевоенных десятилетий. И, быть может, это и было спасительным планом ведомства, потерявшего власть в 90-е, преданных идеям Маркса и Энгельса, или же просто жаждущих мирового господства, любым путем вернуться к управлению половиной мира, накопить ресурсы, используя западные же потребности в энергоносителях, и, выждав, вцепиться мертвой хваткой в горло западных стран, мстя им за пережитое унижение, тотальное поражение и презрение, необходимость гнуть спину, делать вид, что все осознали и забыли. Исторический шанс, когда в США слабый президент, один за другим. Экономика только вышла из кризиса, а Европа раздираема противоречиями, глубоко инфантильна. Он должен быть использован. Неприметный чекист, поставленный на трон, нанесет решающий удар. Приведет к финалу то, что готовилось еще с 20-х годов. Атаковать Запад, навязать ему конфликт, пусть даже ценой жизни миллионов граждан, и выйти победителем, либо проиграть окончательно.
Тягловая лошадь Россия становится все слабее с прошлого века. И этот ресурс пора либо расходовать, либо бросать. Накопленные за годы стабильности активы конвертированы в оружие. Население как никогда пребывает в патриотическом угаре, мифах о своем величии и готово массово дохнуть даже без особой накачки идеологии сверху. Просто от привитых комплексов и ненависти к Америке и безысходности собственной жизни. Цивилизация азиатских полуевропейцев, отчаявшись сравняться в экономике и культуре, выравнивает все единственным доступным способом – войной. Пока еще есть экономика, оружие и запасы. Поэтому пусть горит Украина, пусть быстрее они дадут повод и наши орды вторгнутся на запад, сокрушая все на своем пути. Будет это православный халифат, СССР 2.0, новый ГУЛАГ сталинского времени или российская клептократия, не суть важно. Главное свернуть с пьедестала англосаксонского монстра, этого ухмыляющегося выскочку, проходимцу, у которого руки в крови, но прикрывающегося демократией. Веди же нас, серолицый вождь, и его вечно пьяный карлик Шут, на баррикады и в пламя войны. А кроме того, помимо сектантской веры в мессианскую суть России и жажды власти, есть еще и экономический резон. И эта часть уже написана сейчас. Итак, Россия последние 300 лет жила за счет эксплуатации ресурсов. Лес, зерновые, нефть и газ, уран, алмазы. Все это стало возможно благодаря буквально паре сотен людей. А конкретно дружине Ермака, из казаков, пленной Литвы и Немчуры, а также олигархам Строгановым, которые своим дерзким рейдом присоединили Сибирь к России, где располагается львиная часть всех ресурсов. В то время шаг безумный и нелепый, вторжение в татарские вотчины, откуда еще 100 лет назад шли орды головорезов третировать славянских рабов, и из ценного там только пушнина. Поэтому царь не встретил новость с большим энтузиазмом, но все же положительно, так как пошел поток ценного меха от князцов и русских охотных людей, что позволило торговать с Западом. Жить же в Сибири никто не хотел еще в 20 веке, и крестьяне переезжали туда с тоской, а почти половина вернулась назад, разорившись еще больше. Однако прочие страны активно развивались и закупали сибирские ресурсы то одни, то другие, позволяя России держаться на плаву и иногда даже богатеть. Что было бы, не решись Ермак и Строганова на этот шаг? Столетняя война, топтание на месте с Польшей и Швецией за бесплодный север. И если бы не авантюра, сибирские недра активно добывал бы Китай или Англия, а Россия оставалась в границах 17 века, бедной, малолюдной и отсталой еще более. А ведь рейд Ермака был рискованно геополитически. Страна разорена и слаба. Он лезет на неведомый восток, к еще сильному врагу, распыляя ресурсы. И тем не менее его шаг решил судьбу страны на века. Сейчас значение углеводородов снижается. Сибирские нефтяные запасы сильно истощены. Лес также не имеет такого высокого спроса и тоже стремительно редеет усилиями китайских друзей. Остается только 1000 квадратных километров ледяных просторов с редким населением, которое нужно кормить и обогревать. России нужны новые источники роста, редкоземельные металлы, запасы которых есть в Украине и в Европе. Промышленные предприятия, уже готовые, с близкими рынками сбыта, а не в Заполярье. Земли, пригодные для сельского хозяйства с высокими урожаями естественным путем. Да и само население, с его высокой плотностью, взамен фактически вымерших россиян. И все это есть в Восточной Европе, в странах Балтии, в Украине. Захват стран бывшего Варшавского договора удвоит население, и оно будет жить в менее затратных климатических условиях, локациях с выходами к морю, к транспортным хабам, с развитой производственной и агротехнической культурой. Да, цель потребует средств, но сил у России остается все меньше. Редеющее население, падение спроса на углеводороды, нарастающее техническое отставание оставляют не более десятка лет для успешного итога авантюры. Потом будет некому завоевывать. Мирным путем присоединить к России эти территории невозможно. Ей нечего предложить. Ни высокой культуры, ни хороших условий жизни, ни гарантий прав человека. Остается только война. И соперником будет не только армии стран-жертв, но и глобальный Запад. Однако снова выпадает исторический шанс. Запад невероятно слаб. Многолетние усилия по внедрению левых в западные университеты, истеблишмент, по подкупу и легализации коррупции дали свой эффект. Европа не имеет сильной армии и погрязла в экономических проблемах. Тянет на своей шее не только страны, отстающие в развитии внутри ЕС, но и миллионы мигрантов. США точно так же раздираем национальными конфликтами,
социальными играми в множество полов и радикальный феминизм. Их президенты один другого смешнее и откровенно отказываются от своей роли мирового лидера и судьи. НАТО развалилось и боится решительных слов, не то что дел. Это ли не шанс на успех? Как было у Ермака и ослабленной Орды. Плюс к этому военная революция дронов. Теперь преимущество в танках, ракетах или людях не значит ничего, если есть миллионы дронов, которые уничтожат любые системы ПВО и не дадут врагу пробиться к вам, вставая роем. И фронт Украины сделал Россию более опытной в войне дронов. Сейчас она разворачивает массовое их производство, что сведет на нет отставание в прочих военных отраслях. На кону возможность как минимум продлить существование России в текущем формате еще на сотни лет, путем перехода из исчерпанной локации в новую, находящуюся на подъеме, а может быть и к мировому лидерству, хотя бы на континенте. И если смотреть на цену победы в виде вымирающего русского народа, преимущественно мужчин среднего возраста, для которых в стране нет работы, нет женщин, нет перспектив, то для руководства страны, мыслящего глобальными вехами, выбор очевиден. Им самим ничего не угрожает. Полагаю, таков план, по которому идет направление событий. Пишите в комментариях, что думаете по этому поводу, согласны ли со мной, либо у вас есть какое-то свое видение. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал.